Друзья, всех приветствую. Небольшой комментарий по тему стуков в рулевом управлении. Это касается семейства 120-х ландкрузеров. Первым делом, что нужно сделать, лезем в нижнюю часть. Вот панель приборов и смотрим рулевой вал. Вот здесь мы видим рулевой вал, и в верхней части, где рулевой вал входит в корпус рулевой колодки, есть стопорное колечко. Так вот, со временем данное колечко может со своего места посадочного упасть вниз на вал, и у вас появится небольшой стучок. Если получится, я попробую это колечко вам показать. Что-то не особо получается. Вот сейчас, если камера наведется, можете видеть рулевой вал и на нем стопорное кольцо круглое. Блин. Не особо ты хрен наведешь. Так, что тут такое? Вот оно, стопор, видите? Вот он, стопор. Вот этот стопор может слететь, например, на каких-то больших буераках с рулевого вала. И у вас рулевой вал будет болтаться внутри рулевой колонки. В общем, данный стопор надо будет поставить на место. Рулевой вал рукой вниз оттягиваете максимально из рулевой колонки и ставите на место стопор. То есть это самый первый базовый момент, на который нужно обращать внимание при поиске стуков в рулевой колонке. Все, дальше, если у вас стопор на месте стоит, вы переходите вниз, проверяете состояние рулевой рейки и протягиваете соединение рулевых валов. Они находятся вот здесь за кожухом. Я его сейчас снимать не буду, там все элементарно. Снимите кожух и увидите муфту. Данную муфту надо будет сначала ослабить, завести автомобиль, поворачивать от упора до упора рулевое колесо. Может быть, даже потребуется маленько постучать по муфте, если она сильно закисла. Соединение данное маленько расслабить, чтобы снять напряжение между рулевыми валами. Оно может образоваться в результате просаживания подушек кузова. То есть все, здесь все ослабили, рулем туда-сюда покрутили, убедились, что муфта прослабла, и в таком положении все затянули. То есть затягиваем здесь муфту, снизу рулевой вал вместе соединения с рулевой рейкой. То есть все, здесь все протянули, проверили, что крестовинки все целые, не разбиты. Стопор на рулевой колонке убедились, что стоит на месте, и едете на тест-поездку. Если у вас стук остается на мелких неровностях, но он ощущается в руле, скажем так, чуть-чуть ниже руля дребезг, то это уже, скорее всего, у вас будет комплексный износ рулевой колонки. Как его устранять, я, честно говоря, пока не знаю, потому что у меня небольшой стучок есть, но после того, как я переднюю часть автомобиля приподнял проставками, демпфирующая способность, видимо, увеличилась у автомобиля, то есть он кочки стал гораздо мягче проходить после того, как я передок приподнял. У меня этот стук в рулевой колонке, он в разы уменьшился, практически пропал. И я, честно говоря, на него просто забил. Вот когда он меня доконает как бы по полной программе, тогда я сдерну рулевую колонку, буду ее разбирать и смотреть, что к чему, и там, где собака зарыта. Потому что конкретной технологии, методов и излечения данной болячки я не нашел. Надо экспериментировать, соответственно, надо морозить автомобиль на день, два, три, а он ездит каждый день. То есть у меня машина хоть и эксплуатируется немного, но каждый день она ездит. Поэтому вот так вот, чтобы ее на несколько дней заморозить, не получается, к сожалению.
Так что запоминаем. При стуках в рулевой колонке первым делом лезете, смотрите рулевой вал и где у вас находится стопор в верхней части вала. Если стопор слетел на вал, ставите на место. Все, после этого протягиваете все соединения и тестите. Если проблема осталась в рулевой колонке, то уже в остальных 99% случаев это уже комплексный износ механизмов рулевой колонки. Туда я уже пока как лазить, как лечить, не знаю, честно говоря. Так что, если кто знает, пишите, будем изучать. А сейчас спасибо за внимание, друзья. Всем удачи, счастливо.